Одной из, одного из аспектов, одного из вариантов возможных реакций суда. Потому что все реакции на самом деле можно условно разделить на три категории. Первая категория ⁇ это процессуальная реакция. То есть совершение тех действий, которые предлагает законодатель суде в качестве возможных мер защиты от проявления неуважения. Вторая категория, это, как было сказано выше, работа с средствами массовой информации, разъяснение своей позиции, попытка опровергнуть возможные высказывания, донести свое мнение и тому подобное. Вот. И третье, это просто разъяснительная работа, повышение рабочести, повышение грамотности правовой, просветительская работа, донесение усиление общественности основных принципов введения процесса вообще, поведения в процессе и допустимости их нарушений. Вот, в отношении а, первого аспекта мы сейчас и поговорим. Вот, поскольку а, второй и третий аспект, они являются на самом деле а, очень интересными, очень важными, но охватить все одновременно невозможно. второго аспекта именно работа с средствами массовой информации я честно говоря считаю что это самый эффективный способ но самый неправильный даже на настоящее почему потому что действительно существует определенный кризис доверия между журналистикой и судебной властью и этот кризис доверия имеет свои причины и свои следствия вот, если судья выйдет на трибуну, попытается донести свою позицию по тому или иному делу, которое было неправильно освещено в этом прессе, то шансов на то, что ему подадут красиво, с вот, э, красивой картинкой, с рамок дальнейшего, очень мало. Гораздо вот. больше шансов, что э, будет вместо место ситуация, которая регистрируется одной известной слайкой по Бурнинскому с инспекцией одну из стран, его в аэропорту встречают журналисты вот, и задают вопросы. Вот, и сейчас первый вопрос звучит о том, как вы относитесь э, сказать, к домам активности. А он спрашивает, а что неужели они у вас есть? А потом в прессе появляется публикация. Первое, что спросил Павлимский прилетел на нашу землю, есть ли у нас дома активности. Поэтому э, вполне предсказуемая реакция, если судья будет общаться э, с прессой. Э, ну, именно такая. Я, конечно, не беру, э, хочу говорить о да, всех средствах массовой информации, большинство, но большинство наследует этому принципу. Почему оно так следует, мне кажется, тоже вполне объяснимо, почему? Потому что на самом деле следует рассматривать существующую правовую систему вообще в э, государстве и в мире, не с точки зрения теории разделения властей э, э, Лука и Мандаски, которая... Как кажется, многим устарело, которые делят э, витки, власть на три вида, законодательного, исполнительного и судебного. А с точки зрения властей на пять властей, на пять и три, из которых самая сильная — это большой палец, это концептуальная власть, это люди, которые принимают решения и определяют направления. А вторая власть — это указательная, это указательный палец, это идеологическая власть, это средства массовой информации, это лица, которые направляют общественное мнение. И вот дальше пошли уже э, законодательные исполнительные судебные власти. Судебная власть и это самое сложное. Поэтому естественно, что указательная власть это противостояние э, властей будет ориентироваться на самую сильную, на концептуальную власть. Но не никак не на судебную. Поэтому сегодня рассчитывать, что в нейтральной ситуации э, удастся через прессу приумить свое мнение очень, э, очень мало шансов. Вот. И что касается третьего направления, There you are.